Что-то у Ивана Александровича плоховато завелся моторчик. Подогрев воздуха включим, пока масло. Ну, чуть не убился в мерзляке. Пока маслице проверяем. Ага. Все чудесно. Спустила, да, немного? У Ивашки колесо. Спускай. Включам весы. Я тоже так-то с дымком. Надо то, что еще, наверное, солярочка летняя. На улице уже заморозки. Снежок-то растаял, а заморозки держит. Иван Александрович поехал на мельницу сейчас. А нет, сначала нам колесо подкачаем. Потом на мельницу поедем. Я сейчас открою мастерскую. Сейчас мастерскую откроем. Ключик у охраны взяли. Сплошная темнота. Михаил Владимирович у нас на ремонте был, починил. На хвостовике менял подшипники, передок у него заклинил, наладил. Колесо Миша не только сделал, забрали на другую телегу. Вот опять ремонтировал он колесо. Так, Петрович промежутку все раскидал, у него тут все в глубинах перьях. Поставил он туда, тут постоянно эти голуби.
Подразобрал он тут что-то маленько. Кулисы. Темно тут. Не видать ничего. Сейчас свет с другой стороны включим. Шестеренки повытаскивал с промежутки. Владимир Анатольевич у нас и фрезой заниматься. И затащил свой картофельный комбайн. Снял вал с редуктором. Редуктор никак не снимет. Он замочил его ВДшечкой. Никак не стащит редуктор с вала. Редуктор течет, надо производить замену на сальников. Возможно, если сальник, значит, может и подшипники. Люфт появился. Чинит своего дракона тоже. И тут, и там чинит. Тракторок я все свой скомплектовал, запускал. Маленькая педаль не нравится, как возвращаться. Ну, еще прокачаю разок. Еще разок прокачаем. Может, нормально будет. Александр Юрьевич у нас менял помпу. Может, даже еще не заменил. Но снять старую точно снял. Смотрел там видосики у Стаса Бедрихина, он в помпе на Тутаевском моторе. Они масленку ставили, подшипники мазать. Вот Александр Юрьевич помпу разбирает. Вон, как видим, у подшипника шарики скатились все в одну сторону. Вот я видео увидел, Стас Бедрихин сверлил вот здесь где-то в середине, там сколько сантиметров отступает, и сверлил дырочку под толотницу, чтобы мазать их. Да, тут место, конечно, снимать вообще прям долго он. Дядя Сань тут откручивал все. Болтом все какой-то мучился отвернуть. Какой-то болтик неудобный здесь. Такие дела. Тут крышка, походу, да? Да. Крышечка. Шкивочек. Тоже он грязь какая-то присутствует. От тосола, что ли? Мне, наверное, тоже тосол залитый. Сергей Игоревич занимается у нас катками. Снимают вот эти чашки, корпуса и впрессовывают туда в пластмассовые втулки. Прессовывают пластмассовые втулочки. Так вот, полегоньку. Навоз у нас возит Александр Павлович. Но сегодня, наверное, Мишаня поедет, так как он был на ремонте. Александр Павлович заменял его на навозе. Сашке топливная система пришла. Видел, на складе лежит и насос, и форсунки с ремонта.
Он сам у нас в отпуске. Ну, по возможности, может, придет, поставит. Как есть у них договоренность была с инженером, с Анатолием Георгиевичем. В планах у него точно было, что он хотел раскатывать. Топливную, может, систему поставит, проверит и будет уже, может, после отпуска раскатывать. После отпуска. Валтра. Так, Иван на мельницу, видать, уже слетал, подцеплят вилы, ковш отцепил. Сейчас едем на кладь с сеном. Он там Максим Александрович сейчас будет грузить и нам тючок кинет. И нам тючок. Поедем полигонечку. Сейчас подъедем. Ну, я на рабочих сейчас переключимся на другой. Ну вот, веревочку сняли. Сейчас Иван Александрович мне миксер его бросит. Сено хорошее, чистенькое, приятненькое, сухое. Пахнет прям сеном, идеальное. В этом году заготовили хорошо. Нравится. Сенцов. Одна кладь вот была единственная. Видать, в дождичек ее закрыли. Надо было ее просушить. Маленькая поверхность тука была. Сырость, маленькая плесневшая какая-то. Так, надо обороты добавлять. Сейчас обороты добавим.
Михаил Владимирович у нас тут вывозит навоз. Что-то его самого не видать. Максим Александрович телега под картофель. Надо за посыпкой уехать. Мы ждем Ивашку. Сейчас Ивашка приедет. У нас там сено измельчаться. Будем грузить силосную массу в миксер. Ждем Максима Александровича. Он заехал тут посыпку, разгружает. Сейчас он выйдет, мы заедем. Там он Мишаня навоз вывозит. Здорово, Вов! Как оно, Вов? Ну что, справил вчера день рождения? Ладно, будем заезжать. Еще. О. А то можно колесико на выстрел сделать. Монтировка-то вон, ё-моё. Думал, нет у меня. Миксер чистенький. Все, не нравилось мне это колесо. Отворачивал, а у меня внутряк 1 атмосфера только была. Накачал 3 атмосферы я делаю. Это колеса с бычка. Здесь родные колеса. То есть оно одно, но широкое. И чуть повыше с теми колесами. А с этими пониже. По ступице у них совпадают шпильки с бычка. Так что вот у нас таких колес и в запасе есть. И на старый миксер тоже такие колеса поставить. Михаил Владимирович уже с этого двора вывозит навоз. Ладно. Поедем в гараж. С обеда займемся. Будем мыть трактор. Ванюшка колесо сейчас будет делать. А?
А, на мой грязь? Да, я всю покрышку сниму, да. Пятый. А, да, у него клон, блядь, чернокрылый есть. Ну ничего. Ямочки. Да мы его недавно тоже. Да, я думал, она сейчас вон стукнет, и она отойдет. Какой-то грудку выше. Надо побольше подняться. Да. Да, у меня черенок, блядь, кривой. А ты боялся. Это типа я сильный. Повернуть. Да, вот надо. Я опускаешь. Выворачиваю, как в прошлый раз. Чтоб разбить. Как оно, Тимур? Нормально. Пошла. Давай с любой стороны. Так будет. Хочешь? И на нее. Да. Руки, раскривуки. А, загривуки, да. Залазь, мне вот так туда надо. Не, давай в другую сторону. Маленько назад. Что? Побольше зацеплю. Вот это и
заряжали. Скрути. Сама пошла. Это начала качана, сука. Хуй его спускаться. Больше было. Ебать, вот эту шубу нахуй. Ёбаный. А пипка-то нахуй не ушла. О, блядь. Нет, ты там что-то еще, блядь. Не, это вот золотник, блядь. Солдатик от Так, все. Так, подожди, нам наверх. Чуть-чуть. Вот так открытый. Ну и все. Чтобы внизу не такой у нас сбоку, блядь. Чтобы внизу она была нахуй. Подвал нужно. Представляете, хуй. Вон наш хуй. Машет не крутить, это на почку. А нихуя, она натянута. А я тебе сейчас не подниму. Может, приходит у тебя таймер. Изгиб, блядь, большой. Блядь, погоди. Не-не-не. Вот так, давай. Нет, держи, все. Покажи. Вот так же, как я. Держать. Да. А я, блядь, потихонечку от этой поудобнее, блядь. Не лопатка. Понимаешь? У тебя, блядь, она изогнута. Можно прихватить камеру, блядь. Что, вылазишь? Я держал. Далеко взялся, да? Давай. Не тяни.
тюкай. Тюкай, Вань. Тюкай. Тюкай. Вот здесь вот ближе. Вот так вот. Пашкин хоть поле сказать. Да, блядь. Вот, у него взяли, блядь, попользоваться. Или это сходи, возьми у меня там. Осталось в канистре за трактором. Прямо с канистры пойдем. Она за трактором, Вань. Вот и камере. Что-то с соском. Спускаться через солдатик. И все, блин. Вон он какой-то овальный. Его прям видно. Отверстие. И вон прям видно. Отверстие, смотри, овальное какое-то. Не круглое, а овальное. Вот он вставал боком. Ага. Дядя Вова едет. Он работает у нас за Ваську, за Василия Степановича. А? Вот и все. Так, сейчас маленечко блицовочку полоснем. Какой яркий, когда помоешь. Давай. Морозиво бы, да, там? Да, бублы. Грязь. Горячий водички щекотит. Холодный, это она всегда плохо.
солярочка была. Она получила.
Ну вот, под ноги все сделал. Картон на середку я никогда не наступаю, но у меня все время чистенько. И здесь картоночкой. Здесь уж газовую педаль больно близко к крылу. Постоянно пачкаешь здесь. Да и у ноге неудобно, короче. Тесновато в этой кабине. И вот у нас педаль блокировки заднего моста. Все по красоте вроде. Кто со мной согласится, поставит лайк, надеюсь, что порядок должен быть чистенько, уютненько. Вот. Ой, да. Красота. Ну, на этом сегодня все. Надеюсь, всем понравится это видео. Будем также дальше продолжать снимать, фиксировать все работы, всю сельхозтехнику. Ладно, всем до встречи, всем пока. Подписываемся, ставим лайки, пишем комментарии. До новых встреч.